Всем привет! Меня зовут Илья, вы находитесь на YouTube-канале про трафик. В этом видео мы будем говорить про один из самых необходимых инструментов для арбитража – это антидетект браузер. Всем известно, что подходить к выбору расходников необходимо с умом, поскольку чем лучше ваши инструменты, тем меньше шансов словить бан. Это в том числе касается и антидетект браузеров. Чтобы продемонстрировать это на конкретном примере, мы в начале ролика разберем свежий кейс одной арбитражной команды и расскажем, как грамотно фармить аккаунты Google Ads. Расскажем, на каких сайтах набивать куки, какие шаги предпринимать, с какими расходниками работать и так далее. Ну а ближе к концу видео мы поговорим об антидетекте Octo-браузер и расскажем, почему его можно считать идеальным антиком для арбитража и в том числе для фарма Google аккаунтов. Будет интересно и познавательно, поэтому заранее поставь лайк на это видео и подпишись на канал. Ну а комментарий напишешь в конце ролика. Поехали! На днях на нашем сайте вышло достаточно ценное и полное руководство по фарму аккаунтов Google Ads. Мы решили, что не стоит ограничиваться лишь одним текстом, и поэтому записали это видео. Ссылка на сам кейс со всеми подробностями будет лежать в описании к этому видео. Ну а мы лишь затронем основные моменты фарма. Но для начала давайте пройдемся по цифрам. Один саморек обходится команде в $19. Средняя цена Google аккаунта с пройденным разбаном в районе $80–100. Возникает закономерный вопрос, а как же разбанить аккаунты в Google? Чтобы ответить на него, необходимо для начала разобраться в видах и причинах блокировок аккаунтов. Всего их два. Первый – это подозрительные платежи, то есть тот самый suspend. В основном он прилетает как проверка подлинности вашей платежной системы. Такие баны можно спокойно подавать на апелляцию. Причин возникновения таких банов много, но если взять основные, то вот они. Второй вид блокировок – это обход системы. Здесь уже немного все сложнее. В основном причины таких блокировок заключаются в следующем. Клакинг – это если Google спалил код клаки или же пробил ее. Продвижение запрещенных тематик. Из самых известных это нутра, гэмбла, крипта и так далее. Большинство, собственно, профитных тематик запрещены Гуглом. Многочисленные жалобы от пользователей. В наше время достаточно всего пары жалоб, чтобы боты Гугла пошли проверять ваш сайт и с вероятностью 90% нашли причины, по которой можно было бы вас заблокировать. Наличие подозрительных кодов на сайте. Тут опять речь идет о ботах Гугла и об искусственном интеллекте, который, к слову, обучается очень быстро. Так что даже скопированные сайты или сайты с похожим кодом будут улетать в бан. Еще одна причина – это ранее использованные домены, которые были в Гугле на других аккаунтах. Поэтому здесь следуем простому принципу. Один аккаунт – один домен. Следующая причина – это продвижение ранее использованного сайта, на котором уже лежит хорошее такое количество жалоб. Ну и в заключении это шок-контент или же контент, который принадлежит к запрещенным тематикам. Если вы умудрились словить бан за обход системы, то можете с чистой совестью попрощаться с таким аккаунтом. Подавать на апелляцию бессмысленно, поскольку низкий процент разбана. А даже если ваш аккаунт разбанят, то есть очень огромная вероятность, что он снова улетит в бан. Переходим непосредственно к фарму. Здесь необходимо обозначить, что работать нужно в первую очередь на объемах, так как Google слишком часто банит, и иногда такие блокировки могут возникать без всяких на то причин, но это, к слову, редкость. Давайте разберемся с расходниками. Первое – это самореги. Здесь мы можем регистрировать либо самостоятельно, либо же использовать софт. В первом случае у нас на это уйдет слишком много времени, а во втором это слишком много затрат, и это зачастую очень быстро палится. Поэтому здесь следуем простому принципу. Часть аккаунтов регаем сами, часть покупаем. Прокси. Если мы берем мобильные прокси, то здесь необходимо брать IP с оплатой за штуку, а не за трафик, поскольку фарм Google аккаунтов съедает очень много трафика. Взять мобильные прокси можно вот здесь. Четверочки. Заезженные, но по средней цене. Тут уже сложнее с выбором, поскольку очень много селлеров продают прокси в 2-3 руки. Шестерки. Это отличные дешевые прокси, которые хорошо подойдут для фарма. Их рекомендуется смешивать с мобильными. Что значит смешивать? Основное время фармите на шестерках, а потом в один день покупаете мобилку со сменой IP и день пользуетесь на мобилках. Меняете IP-адрес под каждый аккаунт. В случае с SMS-сервисами ситуация намного сложнее. Некоторые номера прогоняют аж по 10 раз.
Вот лишь некоторый список того, с чем в текущий момент работает команда. Ну и конечно же платежки. Здесь все всегда находятся в поисках актуальных решений. Например, самореги различных банков всегда можно спокойно зарегистрировать. Главное знать как и какие. И после создания аккаунта начинаем его наполнять. Для генератора лиц подойдут сервисы Generated Photos и This Person Doesn't Exist, а для адресов Fake Person Generator и Fakesy. Затем переходим к действиям обычного пользователя. Заходим на AliExpress, добавляем товары в корзину, пишем продавцам, пишем в техподдержку, задаем им вопросы и так далее. В идеале завести от 2 до 5 бесед. Раньше многие делали акцент на просмотр видеороликов на YouTube, но сейчас такие действия скорее триггерят Google, поэтому рекомендуется лучше создать YouTube аккаунт, прокомментировать какое-нибудь видео, поставить лайк, но не больше 3 подобных действий за день. Залейте на свой YouTube канал несколько видео. Это может быть контент, связанный с вашим оффером. Далее дайте отлежаться этому аккаунту 3-4 дня и затем привяжите его к Google. Для этого достаточно перейти в инструменты и настройки и кликнуть связанные аккаунты. Здесь мы находим YouTube, кликаем подробности, вставляем ссылку на наш YouTube канал и подтверждаем, что мы собственник. Название связи делаем любое, какое захотите. Далее ждем 5-7 дней и только после этого регаем аккаунт Google Ads. Ну а дальше заполняем информацию о себе. Стоит отметить, что у Google есть свои сайты-партнеры и очень правильно было бы привязать их. Список всех сайтов представлен тут. После всех этих действий ваша задача заполнить Google Диск. Загрузите минимум 5 файлов абсолютно любой тематики, но помните, что для разных аккаунтов файлы должны быть разными. Ну а дальше переходим к классике. Заходим в Google, гуглим какие-нибудь поисковые запросы, заходим на сайты, проводим там время и так далее. Здесь следуем простому принципу. Проводим на сайте чуть более 15 секунд, далее проматываем сайт вниз, открываем там 1-2 ссылки и на этих открытых ссылках проводим еще где-то по 15 или больше секунд. Кстати, чуть не забыл. У Google есть дополнительное приложение, и ваша задача это перейти на все эти сайты, изучить их и авторизироваться. После всех этих действий, спустя 12-15 дней, можно начать привязывать платежку. После привязки дайте отлежаться аккаунту 1-2 дня. Домен, на который вы будете лить, добавьте в этом аккаунте на Google Search Console. Собственно, на этом все. Здесь стоит отметить, что баны будут всегда, и с этим нужно просто смириться. Иногда бывает так, что Google банит просто так, но это редкость. Слишком частых банов поможет избежать нормальный антидетект браузер. Ребята, предоставившие нам этот кейс, перепробовали кучу разных антиков и решили остановиться на Okta браузере, поскольку он оказался самым удобным и эффективным в соотношении цена-качество. Сейчас команда работает исключительно с Okta браузером, и на это есть свои причины. Например, аккаунты передаются легко дальше в работу, разлоги происходят редко, а отпечатки генерируются с реальных устройств. Ну и раз уж мы заговорили о преимуществах Okta браузера, давайте выделим свои 9 причин, почему этот антик можно считать идеальным решением для абсолютно любой вертикали. Okta браузер построен на базе Chromium браузера последней модели и относится к универсальным решениям, которые идеально подойдут как для арбитражников, так и для всех, кто работает с маркетплейсами, криптовалютами и так далее. Работает на Windows и Mac, а также проходит любые тесты без ошибок и алертов. Об этом мы, кстати, поговорим далее. Еще одна важная причина — это то, что Okta браузер — это единственный антидетект, который без проблем проходит защиту Bet365, решая вопрос разлогинов при использовании прокси. Без дополнительных вложений и софта, с настройками профилей по умолчанию, используя только Okta и прокси, вы можете без проблем работать с Bet365, а также другими любыми букмекерскими конторами. Наверное, самая важная причина для тех, кто любит комфортную работу, заключается в том, что Okta браузер не зависает и не падает. Антидетект можно использовать на неограниченном количестве устройств, и это независимо от вашего тарифа. Продукт не требует дополнительной настройки и работает из коробки на максимальных оборотах. Достаточно просто создать быстрый профиль в один клик и приступать к работе, независимо от того, какой сервис вы используете. При создании профилей используются отпечатки реальных устройств. Сами подмены выполняются из кода браузера, что обеспечивает максимальную защиту от идентификации устройства и пересечения аккаунтов.
Все ваши настройки профиля работают и подменяются без компромиссов. Узнать реальное значение в системе невозможно. Okta браузер создан не для анонимности, а для обхода антифрод систем. Он не скрывает отпечатки от трекеров, но заменяет их так, что вас невозможно отличить от реального пользователя. Функция Okta – растворить вас в толпе, чтобы вы не выделялись, а Google и ФБ не триггерились. У 90% юзеров версия браузера обновляется автоматически, поэтому качественный антик должен следовать этому же правилу. Разработчики антика обновляют ядро Chromium в течение 1-5 дней. Такая скорость обусловлена крепкой командой разработчиков и кодом, который написан специальным образом. Каким именно, разработчики не уточняют, но небольшой анонс они нам все-таки дали. В версии антика 1.7.0 будет добавлена корзина удаленных профилей. Это означает, что вы сможете с легкостью восстановить удаленный профиль и откатить назад его историю. Кстати, это далеко не все фичи, которые появятся в новой версии Okta браузера. Обо всех них вы сможете узнать, как только начнете фармить аккаунты. Предпоследний и особенно важный пункт в работе любого антика – это саппорт. Ребята из Okta браузер отвечают практически в ту же минуту, а любые проблемы клиентов решаются день в день, за исключением ситуаций, в которых нужно покопаться, углубиться и изучить. Широкий функционал браузера – это, конечно, хорошо, но что насчет скорости? С этим у Okta браузера тоже все отлично. Антик не падает и не вылетает в самый неподходящий момент, а скорость работы не снижается из-за количества профилей. Она может снизиться только в том случае, если не тянет ваш компьютер или ноутбук. Кстати, отдельно хочу затронуть шаблоны профилей и их использование. Чтобы при создании аккаунтов не прописывать в каждом отдельно теги, прокси, расширения аккаунтов, иконки профиля, можно просто создать свой шаблон. Во вкладке «Общее» мы выбираем юзер-агент, язык, таймзону и гео. Во вкладке «Аппаратные» мы собираем компьютер своей мечты, выбираем количество ядер процессора, объем оперативной памяти, модель видеокарты и количество медиаустройств. Можете указать случайное значение, а можете написать конкретное. Не забываем и про шумы. По умолчанию всегда стоит WebGL. Советуем также выставлять аудио. Так Google не спалит, что вы не настоящий пользователь. Во вкладке «Соединение» указываем тип соединения. No Proxy, Select From List или New. Также выбираем, каким будет значение WebRTC и DNS. Во вкладке Storages выбираем, какие данные будем сохранять. Куки, пароли, расширения, история браузера, закладки и так далее. Также в профилях сразу после создания могут быть добавлены расширения. Для этого выбираем какой-нибудь один профиль и добавляем в него расширение из магазина Google Chrome. Для этого сначала устанавливаем нужные плагины в какой-то один профиль через магазин расширений Google Chrome, а далее указываем, какие плагины должны быть на новых аккаунтах. Благодаря таким нехитрым манипуляциям профили генерируются по заданному шаблону. Вы не теряете свое время и тратите его непосредственно на тесты. Ну а в заключение давайте убедимся, палят ли чекеры реальные фингерпринты и IP или нет. Мы запустили два профиля и устроили им проверку в разных чекерах. Результаты прилагаем. Собственно, на этом все. Как фармить Google аккаунты, вы знаете. 9 причин считать Okta браузер лучшим антиком у вас на руках. В конце я не буду вас ни к чему призывать. Но если вы решите самостоятельно протестировать Okta браузер и на себе убедиться в качестве антика, зарегистрируйтесь по ссылке в описании и не забудьте использовать промокод на экране. По нему первые 100 пользователей получат 5 дней бесплатного пользования по подписке Base. Как по мне, это самый оптимальный вариант, чтобы пощупать и оценить работу Okta браузера. На этом все. Огромное вам спасибо за просмотр. Обязательно поставьте лайк, подпишитесь на наш YouTube канал и напишите в комментариях, успели ли вы уже поработать с Okta браузером, если да, то какие впечатления. Увидимся в следующих видео. Пока!